луковицы гладиолуса гибридного Morsch frisless часто используются для создания одиночных и групповых посадок. Но растение не менее привлекательно смотрится в смешанных цветниках с другими сортами и растениями. Стебли культуры крепкие, прямостоячие, мясистые и покрыты продолговатыми, тонкими ланцетными листьями. Цветение обильное, продолжается с начала июля до сентября. Цветочки отличаются гофрированными краями и молочно-белым окрасом. Гладиолусы гибридные Morsch frisless любят хорошее освещение и рыхлую почву. Переувлажнение не переносят. Гладиолус гибридный Morsch frisless — это травянистый высотой 50-150 см. Цветет растение в месяц июль-сентябрь. Окраска цветка нежно-белая. В качестве места выращивания прекрасно подходит открытый грунт.